Всем привет! Меня зовут Дима, и сегодня я расскажу, как настроить выгрузку новых контактов из Smart Sender на почту Gmail. Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать контакты из Smart Sender в другие системы. Например, вы сможете настроить отправку писем через сервис Gmail себе или клиентам на email адрес. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала необходимо создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных Smart Sender. На этом этапе вам необходимо выбрать действие «Получить контакты новые». Далее необходимо подключить ваш Smart Sender к сервису Apex Drive. Для этого необходимо указать ключ API. Чтобы его получить, переходим в личный кабинет Smart Sender. Далее переходим в раздел интеграции и кликаем Show Key. Когда API-ключ отобразился, копируем его и вставляем в соответствующее поле в системе Apex Drive. Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и кликаем «Продолжить». Для системы Smart Sender дополнительные настройки не предусмотрены, поэтому просто кликаем «Продолжить». На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому тоже кликаем «Продолжить». Теперь вы видите данные по одному из ваших контактов. Если на этом этапе данных нет, вам необходимо провести общение с вашим ботом, который подключен к Smart Sender. После того, как вы это сделаете, кликните «Загрузить тестовые данные из Smart Sender» для того, чтобы новый контакт появился на этом этапе. После того, как это произойдет, кликаем «Далее». На этом настройка источника данных Smart Sender успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем Gmail. Далее необходимо выбрать действие «Отправить письмо». На этом этапе вам необходимо подключить ваш аккаунт Gmail, который будет использоваться в качестве отправителя писем. На этом этапе вам необходимо указать логин и пароль личного кабинета Google. На этом этапе вам необходимо предоставить разрешение Apex Drive на работу с вашим аккаунтом Google. Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите поля, которые необходимы для отправки письма. В поле «Кому email» вам необходимо назначить переменную из Smart Sender, в которой содержится email клиента. Если вы хотите отправлять письмо при каждом новом контакте, который приходит из Smart Sender. В этом случае тема письма и тело письма составляется с таким расчетом, что каждому новому контакту из Smart Sender на его email будет приходить email-рассылка. Если же вы хотите производить рассылку себе, для того чтобы никогда не пропустить новые контакты в Smart Sender, то в поле «Кому email» вам необходимо прописать свой адрес электронной почты, на который вы хотите получать уведомления. В этом поле вы можете указать абсолютно любой адрес электронной почты. В тему и тело письма вы можете назначать переменные из Smart Sender. Для того, чтобы это сделать, кликните в поле и выберите переменную из выпадающего списка. Обратите внимание, вы можете использовать не только переменные, но и прописывать значения вручную. Для того, чтобы перейти на следующую строку, используйте Enter. Когда все необходимые поля назначены, кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите пример данных, которые будут отправляться на вашу почту при каждом новом контакте из Smart Sender. Если вас что-то не устраивает, кликните «Редактировать» и вернитесь на шаг назад. Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликаем «Отправить тестовые данные в Gmail».
После успешной отправки переходим в личный кабинет Gmail и проверяем результат. Если вас все устраивает, возвращаемся в сервис Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных Gmail успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление и выбрать интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграции и удачи!